Добрый день, меня зовут Ольга Вадимовна, и мы с вами сегодня нарисуем очень атмосферную композицию с костром. Приступаем к созданию композиции. Сначала отмечаем, где у нас будет находиться костер. В нижней части листа ставим полосочку и отмечаем точкой примерно верхнюю часть. Делаем по форме капельку, сильно на карандаш не нажимаем. Примерно наше расположение огня. Дальше рисуем сверху месяц. Можно, чтобы получился ровный круг, обвести баночку из-под краски. На карандаш нажимаем посильнее. Дальше рисуем дрова. Они могут быть неровные дощечки. Отмечаю линию горизонта чуть ниже серединки листочка. И у нас будет лес, поэтому нам нужно нарисовать деревья. Сначала вертикальные полосочки. Это будут елки. Дальше прорисовываем огонь. Линиями наметила. И теперь рисую елки. Отмечаю примерно треугольники. И после этого намечаю, где у нас будет палочки с зефирками. И цилиндрик на конце. Палочка будет немножко торчать. И палочки у нас такие с ответвлениями и имеют толщину. И вторую палочку с другой стороны повыше сделаю. Тоже сучок с одной стороны, с другой стороны. И рисую зефирку такого же размера, как и предыдущая. Цилиндр. И толщину палочки. Приступаю к созданию фона. Набираю темный синий и закрываю темным цветом небо. Мазки горизонтально должны ложиться. Сверху добавляю немножко черного цвета и плавный переход. В самом низу более светлый, можно добавить цвет. До линии горизонта закрашиваю акварелью. Когда слой просохнет, можно добавить еще чуть более насыщенные цвета в еще один слой. Фон неба закончили. Дальше берем черный цвет, черный акварель. И от линии горизонта будем делать плавный переход к зеленому цвету. Использую холодный зеленый, потому что на фоне такого цвета будет намного ярче выглядеть огонь. И вокруг костра тепло-зеленый цвет. После просыхания фона акварельного я беру гуашь и рисую елочки. Сначала тонкой кисточкой рисую вертикали. Тут у нас край костра, за него не буду заходить. До края костра дальше не захожу. И последняя елочка нарисовала. И край леса. Добавляю немножко воды и вот здесь растушевываю. Набираю опять краску и рисую веточки. Смотрю на треугольник, который мы заранее нарисовали. Рисую веточки сначала наверх, а потом, чем ближе к низу, тем более горизонтальные становятся веточки.
И теперь начинаю добавлять на эти веточки хвою мазками. Вокруг веточки ставлю такие полосочки. Сверху можно только точки, снизу полосочки. Должен получиться силуэт елочки. Вокруг ствола тоже надо добавлять полосочки, чтобы ствол тоже был не лысый, тоже с веточками. Дальше рисуем пятнышки вокруг ствола и вокруг веточек. Внизу побольше добавляем черного, потому что там сзади этих деревьев еще растут другие деревья. И так будет не видно, как у нас заканчивается земля и начинаются деревья. В нижней части побольше ставим произвольных точек, просто чтобы там было закрашенные места. И сверху опять поаккуратнее. Снизу более хаотичные веточки. Стараемся не выходить за треугольник. Работаем внутри треугольников, которые отмечены у нас как елочки. И в нижней части опять нужно будет закрасить более плотным слоем вот здесь, чтобы елка была не такой прозрачной. Просто хаотичными мазками уплотняю серединку. Решила немножко добавить фиолетового цвета в фон, потому что у меня слишком светлый последний цвет получился, чтобы больше было похоже на ночь. Я решила добавить больше фиолетового цвета. Дальше я беру белую гуашь и обвожу месяц. Промываю кисточку, вытираю ее об тряпочку и горизонтальными линиями смешиваю белый цвет с фоном, чтобы был плавный переход. Дальше беру чистую белую краску и внутри закрашиваю месяц белым цветом. Вот эту линию надо немножко размыть, потому что здесь у нас продолжение спутника Луна. И вот это вот место у месяца, оно не такое четкое. А противоположную линию надо, наоборот, сделать более четкой, потому что это граница Луны, она более яркая. И делаю такие мазки прихлопывающими движениями, чтобы было не видно линий прямых от кисточки. Было больше похоже на Луну, на ее кратеры. Месяц готов. Дальше смешала желтый цвет и белый цвет, и гуашью закрашиваю костер. Сначала просто в светло-желтый цвет нам нужно высветлить фон для нашего костра, чтобы он получился яркий. В одном месте стараемся не промазывать много раз, иначе у нас фон перемешается с желтым цветом, и костер светлый, яркий не получится. Стараемся много раз на одном и том же месте краской не проходить. Заполняем цветом весь костер. Дальше мы берем просто желтый цвет и делаем желтые мазки. Снизу вверх. И верхние вот эти места тоже немножко добавляем желтого.
Дальше смешиваем желтый с красным. Не берем готовую оранжевую краску, именно смешиваем. Тогда мазки получатся такие более настоящие. Там будет видно сочетание разных цветов. Побольше желтого, поменьше красного. В основном будем добавлять вот в эту верхнюю часть. Дальше беру просто красный цвет и добавляю просто красный. Дальше мою кисточку, набираю белый цвет и верхнюю часть костра прорабатываю еще раз белым цветом. Также в нижней части тоже добавляю побольше белого. Дальше набираю желтый цвет, и из костра будут лететь искры наверх. Линии должны быть вертикально вверх. Немножко, может быть, по диагонали, но не горизонтально, только вертикально. Наверху несколько точек. Более мелкие искорки. Дальше беру белый цвет и внутри искорок еще добавляю белый. Искорки готовы. Я еще белым цветом вот сюда добавлю такие мазки. Дальше беру коричневую краску и закрашиваю внутри полено коричневым цветом. Некоторые поленья у нас заходят в костер. Там мы их тоже рисуем. После этого беру черную краску и внутри поленьев добавляю черный цвет. После этого беру оранжевый цвет и обвожу оранжевым в верхней части, там где у нас бревнышки заходят в огонь. В нескольких местах добавляю желтый цвет. Дальше беру коричневый цвет и коричневым цветом внутри закрашиваю веточки. Дальше белым цветом рисую цилиндры, наши зефирки. Дальше я белый смешала с голубым и нарисую вот эти эллипсы. Добавлю объема и также с края вот здесь обведу. И здесь. Возвращаюсь к коричневому цвету. Дорисовываю веточки. Дальше смешиваю желтый с белым и буду тонкой кисточкой аккуратненько обводить веточки. Это свет от костра. И у нас внизу осталось свободное место. Серым цветом или коричневым с белым я нарисую камешки. И чем ближе к огню, тем они более желтые, более теплого цвета, более светлые. На заднем плане коричневым просто. И совсем на первом плане тоже просто коричневым цветом. Дальше я возьму желтый цвет. И вот здесь вот между досок тоже желтым цветом нарисую такой свет от огня. Горизонтальными полосочками тоненькими. И вот здесь вот я добавлю немножко коричневого веточек. Мне кажется, по длине они должны быть больно не маленькие получились. Чуть-чуть их увеличу в размере, чтобы на первый план костер вышел. Также сделаю внутри черным, а снаружи желтым. И рядом с луной я решила нарисовать еще падающую звезду. Такой маленький крестик. И от него такие хвостики. И еще одну вот сюда. Вот такая работа у нас с вами получилась. Очень интересная и очень легкая в исполнении.